Всем привет, ребят! С вами Сирий, и сегодня мы продолжаем наш ванап за Артема Дюбу. И как вы помните в прошлом выпуске, мы поставили вот таких вот ребят, по-моему, в прошлом, да, мы поставили четырех номерных золотых игроков. Это были Дани, Луи Жнету и Роман Широков с Андреем Аршавиным. И сегодня мы будем играть, наверное, сыграем еще два матча, чтобы поменять, наверное. Постараемся поменять всех игроков до нон-рарного но, нон золота. Я надеюсь, мы это сможем сделать. Хотя это будет и очень трудно. Но все равно попытаемся. Нашелся у нас соперник. Давайте подберем форму. Окей, вот так. <coughs> и что же у него за состав? Ну, соперник. Давай. Давай. Быстрее. Ну давай же, пожалуйста. Соперник. Не тяни время. Давай быстрее, ну, братан. A few later. Фу, да. Это совершилось, наконец-то. И состав у него, это, в принципе, тут Российская лига, РФПЛК, также тут Английская, ну, тут еще много голландцев в общем, такой своеобразный гибридец. Ну, посмотрим, что это за состав и как он будет играть. Достаточно странно. Я надеюсь, сможем мы что-то сделать в этом матче, потому что все-таки седьмой дивизион, соперники достаточно сильные, и нам будет трудновато здесь играть, потому что все-таки я не очень хорошо играю, еще мы играем не за самый сильный состав, поэтому трудно будет. Нормально. Сюда неплохой раскатик. На дюбочку. И вот сюда вот. И можно бить. Было. Хорошо. Да, все-таки судьба ставит. Пенальти. Пенальти. А, пробьет, конечно же, Артем Дзюба, потому что а, нам нужны головы от Дзюбы. <coughs> Дюбочка, давай. Хорош, хорош. Мы делаем счет 1-0 и уже меняем одного игрока. На 10 минуте Дзюба реализовывает пенальти, и мы выходим вперед. Хорошо. Опасно было. Ой-ой-ой, неплохо совсем. Дзюбочка. Дзюбиньо. Ну решай же. Какой сейф. Кто у него там стоит? Ладыгин, по-моему. Опасно. Неплохой заброс прошел у соперника. Я думаю, он сейчас будет навешивать. Что за хрень нам сейчас влетела? Я не понимаю вообще, как вот такая вот фигня залетает. Это какая-то, простите, дичь. Ты втираешь мне какую-то дичь. Не, ну это как вообще какая-то хрень. Я вообще не понимаю, что произошло. Что сделал Юрченко и вообще? Статистика на ваших экранах закончится первый тайм. Да, тоже пенальти Ставит судья. И желтая, да, желтая карточка Дмитрию Камбарову. Спасибо, что он посмотрел. Да, он тоже будет бить за Диву. Он хочет поиздеваться так. Почти я отбил, но он все же реализовывает свой пенальти. Ну, берите, чуваки! Не получается. Да, 3-1. Ну, красивый гол. Я думаю, тут уже, наверное, не все понятно. Я сомневаюсь, что мы сможем закамбычить э, за э, 30 минут матча, потому что тут у него состав посильнее. Если он только очень сильно не расслабится, тогда мы сможем за кого Неплохой аут. Прострел на прострела. прострел! Что? Какая я хрен перекладываю? Что? Блин. Выбей, хорош. Долбанный разрыв соединения, я не знаю, что это за фигня, я ничего не, дел, ничего не делал, э, статистика, да, он не выиграл по статистике, но одного игрока мы все же меняем. Э, вот, я поставил э, еще одного нового игрока, это будет э, очередной информ в нашей команде. Олег Кузьмин, правый защитник, его информ-карточка, э, вместо нашего Кирилла Камбарова, он неплохо, э, совсем неплохо играл. Но я надеюсь, что Кузьмин будет играть не хуже. Надеюсь, что он будет играть даже лучше. Все-таки еще одна информ-карточка. Нашли еще одного соперника. Давайте в такой форме сыграем. И выходим на поле. Это... Бундеслига достаточно крепкая. С Рольсом, Абумиангом и в нападении, Щарит стоит на правом фланге атаки. Ну и, ну, и тоже есть один униформ. У нас три информа в команде. Поэтому мы его делаем. Суперник неплохо совсем атакует. Опять какой-то дичь залетает на седьмой минуте матча ладно будем отыгрываться Фу, желтая карточка это кто был блин блин если он сейчас забьет будет нехорошо совсем может сказать пацаны из первого тайма потому что все таки держать. Не задержите вы его. Ну, задолбался с этими долбанными пенальти. Опять пенка. Представляете, опять долбанная пенка. Хорош. Я потащил пенку. Я потащил. Я потащил на шесть Ой, ё, как весело, как весело. Вот статистика на ваших экранах опять. Так, бежим. Вот сюда вот и неплохой был удар, ну ладно. Для серебряного игрока неплохо. А с Дюбя? Дюба обыграл. дюбочка, Дюбиньо. И решал, Один. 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 Мать его. Один. Все. Все пока хорошо. По статистике мы просто разрушены, но счет 1-1, и мы уже меняем точно одного игрока. Это неплохо. Ё, как же опасно! Ну, шо, неплохой был от соперника, но мимо. Ой-ой-ой, вот сюда. Я ошибаюсь, как я плохо ошибся сейчас. Если это будет гол... <coughs> ну да, 2-1 я сам себе привез. Я сам виноват, сам себе заборол игру. Так, могли бы играть ничего, но я не знаю. Может быть еще сейчас забьем гол и что-то изменится. Ой-ой-ой, я оба сейчас грубо сыграл. Это ж... Да, это будет желтая карточка, я угадал. Нормально. Туда вот. Отлично. Дюбиньо. Дюба на пэйсе лайка нага на пейсе дюбочка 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 забивает второй мяч Дзюбиньо. это был Дзюбиньо, и он избирает, забивает второй мяч оформляет дубль в этом матче и вытаскивает нам игру заканчивается матч Ээээ, да, дубль лучший игрок матча, по статистике мне, наверное, все-таки соперник конкретно уделал. Да, ну в принципе по ударам в створ мы равны. У него было очень много ударов а, мимо ворот, а так, в принципе, по ударам в створ мы равны. По 4 удара, но по владению он меня тоже уделал. Ладно, нормально все же. Вот, двух новых игроков я поставил. Первый это Асмелис вместо нашего И Алексея Ионова. И второй новый игрок это а, Березутский а, вместо Симайса. А, сейчас, это же... Это же Ва... Да, это Вася Березуцкий. Простите, если я задумался, потому что их трудно... легко перепутать. Но если вам понравилось это видео, то подпишитесь на канал, поставьте лайк. А с вами был Серый. И всем пока, ребят. Ждите новых серий Анапа и других видосов. Пока!